едут эти к чему. Каким образом? О. Потому что они здоровые, мощные ниндзя. Они солдаты. Ни хрена себе. Видел, что впереди? А? Авария, что? Да. Ебать! Охуеть, блядь. Нет. Нет, я узнал, Дима, она... Ой, блядь! Ебаться в рот! Ой-ой-ой, ебать в рот! ёбаный твой телефон, Андрей, блядь! Ну а я прикинь, Вот это да! Ёб твою! Все, давай потом. Вот смотри. Зачем он так? Прямо сейчас. Да. Вот.